Приветствую вас, жители Суперземли. На связи Кайрон. В этом видео обсудим с вами старт новой экспедиции во мрак и возможность полной остановки черной дыры Меридии. Миллионные сборы настолки по мотивам Helldivers 2. Комментарии комьюнити-менеджера Arrowhead по поводу появления кроссплатформенных сохранений и проработки оптимизации, а также другие не менее интересные темы. Устраивайтесь поудобнее в своих адских капсулах. Начнем сразу же после короткой, но полезной рекомендаций. По итогам прошлого главного приказа, большинство хеллдайверов все же выбрало баф для меха-костюмов. Как гласит победный брифинг, вернув планету Везен в законную власть граждан Суперземли, адские десантники помогли добиться будущего процветания наших граждан. Также они гарантировали приток ресурсов, необходимых для оснащения демократической космической станции отсеком поддержки экзокостюмов. Строительство отсека будет выполнено незамедлительно. В дальнейшем ДКС сможет обеспечивать быстрое восполнение ресурсов экзокостюмов всех суперэсминцев, находящихся с ней на одной орбите, что ускорит перезарядку стратегем экзокостюмов на планете размещения на 35%. Арсенал свободы становится все мощнее. В гонке вооружений с тремя противниками нет места передышкам, и эта победа на шаг приближает нас к постоянной длительной безопасности. Да, как и ожидалось, баф будет работать только на позиции демократической космической станции, а не на всех планетах. Многие могли не знать этого и удивиться отсутствию улучшения после выполнения этого приказа. Что печально, это никак не поможет нам в выполнении нового приказа, связанного с экспедицией во мрак, потому как в облако спор нельзя отправить ДКС. Говоря о возобновлении мрачных вылазок, на этот раз нам необходимо добыть еще больше топлива Э-710 для последующей остановки меридианской сингулярности. Астрофизики из научного центра на Фенрире-3 почти добились достаточного прогресса, чтобы перейти к третьему и последнему этапу плана по остановке меридианской сингулярности. Однако для дальнейшего погружения в совершенно спекулятивный мир управления темной энергией и проведения необходимых экспериментов потребуется огромное количество Э-710. Наша первая научная экспедиция показала, что мрак является смертельно опасным, но богатым источником Э-710. Высшее командование согласовало вторую вылазку в малом составе с целью ускорения развития наших технологий и окончательной остановки меридианской червоточины. Излишки Э-710, если таковые останутся, могут быть переданы коммерческим организациям для обеспечения общего процветания. Адским десантникам следует готовиться к появлению большого количества особых штаммов терминидов, обитающих только во мраке, по сравнению с первой экспедицией. Также уведомляем, что данные враги связаны со значительным увеличением боевых потерь. Вооруженные этими знаниями десантники смогут принимать верные решения. Успех данной операции крайне важен. Что-то мне подсказывает, что иллюминаты не сильно обрадуются уменьшению запаса темной энергии, и возможно именно это станет причиной нового масштабного вторжения. Ранее мы уродили показатель жижи практически до 5%, а кальмарам с великим трудом удалось таки вернуть 20% обратно. Выполнив текущий главный приказ, мы сможем полностью опустошить этот запас и остановить сингулярность. Но на самом деле не все так просто. Сопротивление жуков на Нивель-43 до сих пор остается очень высоким. Вчера, например, освобождение планеты вообще не сдвигалось даже в присутствии 40 тысяч дайверов, потому как 6% резиста врага покрывали наши 5,5% освобождения. Многие даже могли подумать, что планета не захватывается из-за бага. Нет, друзья, это не так. Например, сегодня процент сопротивления упал до 4,5, и наше влияние потихоньку поползло вверх. По текущим расчетам, Нивель будет в распоряжении Суперземли спустя 1 неделю, что явно больше, чем оставшееся время до конца главного приказа. Но не стоит паниковать. Думаю, к понедельнику, 14 апреля, жуки начнут ослабевать еще сильнее. Освобождение планеты пойдет быстрее, и мы таки успеем выполнить данную задачу от командования. Главное до победного додавить жучар и вырвать победу из их недемократических лап. Настолка по мотивам нашей любимой игры собрала уже более 1 миллиона фунтов стерлингов, или в переводе по текущему курсу почти 120 миллионов рублей. Лично я думаю, что это поразительный результат, который еще может улучшиться, ведь до конца сборов еще 9 дней. Как бы производителю не пришлось заранее завершать эту кампанию, чтобы удовлетворить образовавшийся спрос.
Переходим к подборке ответов комьюнити-менеджера с никнеймом Баскинатор из официального дискорда Helldivers 2. На вопрос о появлении кроссплатформенных сохранений она ответила, что это полностью не исключено, и разработчики в курсе большого количества желающих этой функции. Думаю, да, но я давно об этом ничего не слышала. Я знаю, что люди очень-очень хотят этого, и это понятно. Эта функция позволила бы быстро перемещать прогресс, например, между ПК и консолью, а не прокачивать два аккаунта на разных платформах, что неудобно, хотя с другой стороны более выгодно для разработчиков, ведь не исключено, что человек будет донатить на оба аккаунта. Но как видно, из-за большого количества желающих данную функцию придется рано или поздно вводить. Решение проблемы плохой оптимизации, которая существует уже давно, по словам комьюнити-менеджера, находится в работе. У меня нет данных о времени релиза, но мы работаем над этим. На тех же мрачных жуках просадки достигают 40-45 FPS на моей не самой слабой системе с Ryzen 9 5900X, 4070 Ti и 96 гигабайтами оперативной памяти на борту. От подписчиков я часто слышу о фреймрейте вообще в районе 20-15 FPS в активных замесах. На мой взгляд, это действительно большущая проблема ПК-версии игры, и насколько я знаю, на консолях все стабильнее. Но если это не так, поправьте в комментариях. Немного новостей с фронта спойлеров и датамайнеров. Как всегда, просьба перейти на другой фрагмент видео, если вы не хотите знать даже намеки на будущий контент в игре. Iron Sights нашел упоминание некого монолита иллюминатов, с помощью которого они могут менять гравитацию других небесных тел. Как пишет Iron в своем посте, иллюминаты будут заряжать монолиты с помощью темной жидкости, чтобы использовать гравитационную энергию, позволяющую им манипулировать гравитацией других небесных тел. Также есть внутриигровые сообщения, связанные с этим монолитом. Гравитационный якорь. Иллюминаты задействовали монолиты на этой планете, используя темную жидкость, чтобы влиять на гравитацию других небесных тел. Узел межгалактической сети. Структуры на этой планете позволяют иллюминатам поддерживать связь за пределами галактики. Судя по всему, большая дальнейшая часть сюжета будет разворачиваться именно на фронте иллюминатов, что, конечно же, связано с опустошением запасов темной жидкости сингулярности Меридии. Немного хороших и не очень предложений с адско-десантного Reddit. Один из игроков желает увидеть вот такую снайперскую точку с лестницей в виде стратагемы. Как по мне, практичность этой идеи весьма сомнительна. На жуках вас спокойно сожрут крикуны, на ботах легко расстреляют пушки с аванпоста, а на иллюминатах сваншотит трипод, который заспавнится у вас за спиной. Да и в принципе геймплей Helldivers 2 подразумевает постоянное перемещение и помощь сокомандникам, а не надергивание одной позиции где-нибудь наверху. Более безумное предложение, как всегда, касается врагов в лице автоматонов. Что вы думаете по поводу вот такого, прости господи, кек-щитовика или такого же кека с ракетами? А может быть, хотите Халка с двумя глушилками? Одной ему, видимо, явно мало. Вот это вообще больше походит на железный сарай, в котором не хватает какого-нибудь выглядывающего деда. В общем, фантазия некоторых хеллдайверов не знает границ. Еще сообщается о баге с мрачными мусорщиками, которые включают режим пацифиста и не атакуют. Возможно, это попытка мирного урегулирования с их стороны, но, как гласит руководство, нет пощады врагам демократии. Помимо средней брони UF-84 убийца сомнений, обладающий эффектным внешним видом и пассивной способностью непоколебимый, которая уменьшает эффект ошеломления во время получения урона, тяжелой AF-52 и средней AF-91 с пассивкой на резист к урону от газа, наличествует в наличии тяжелая И-44 и средняя И-92 с 75% сопротивлением урону от огня. Личный приказ на ближайшие сутки успешно эвакуироваться, собрав редкие образцы. Пробил час рубрики «Комментарии подписчиков» под прошлым видео. Первым на сегодня стало сообщение от подписчика с никнеймом Эль Капусто. Если дойдет до коллабы с Вархаммером, вот самый простой вариант. Касаркин Имперской гвардии. Вполне подходящая под сеттинг дайверов экипировка и закрытый шлем, подобный имеющимся в нашей игре. Плюс можно реализовать уникальное оружие поддержки, скорострельный лазган с батареей за спиной. Идеально дополнит имеющиеся пулеметы, став неким серпом
но тяжелым, и цепной меч само собой. Предложение весьма годное, думаю, в таком ключе позаимствовать что-то из Вархаммера действительно можно, не повредив лору. Второй комментарий от Нилрок. Насчет улучшения корабля. Думаю, неплохо бы начать улучшать самого Хеллдайвера. За образцы тебе дают доступ к супертактикам Браша или что-то вроде того, в зависимости от уровня десантника. Как я слышал, вроде в первой части на Марсе был тренировочный лагерь с таким функционалом. Например, возможность перезаряжать ракетницы, пулеметы на ходу, а не в приседе. Можно сделать так, чтобы персонаж медленно шел. Или возможность не терять хп, когда приземляешься с 2-метровой высоты на ноги. Меня заколебало терять хп от такого. Было бы неплохо, если бы персонаж делал перекат. Еще перекат можно было бы делать, когда он падает после использования джетпака. Лучше справляться с отдачей оружия, иметь чуток больше выносливости, скорость восполнения, уменьшение задержки после нокдауна и так далее и тому подобное. Лично я за все возможные виды и разновидности прокачки в этой игре, чтобы чем-нибудь занять игрока, потому что сейчас уже к 100 уровню, если не раньше, уже все будет вкачано и ресурсы будут валяться в пыли. Следующий комментарий от Иччу. Неожиданная коллаборация Призрак Цусимы, катана, нунчаки, лук и стрелы, легкий доспех ниндзя, средний доспех самурая. А что, космические ковбои у нас уже есть, так реально и до самураев дойдем. Четвертый комментарий от Алексея Адаменко. То, что действительно нужно вводить в игру разнообразие миссий, как основных, так и дополнительных. Притом дополнительные миссии было бы круто, если бы переработали так, что можно было зафейлить, загрузить данные с капсулы. Пусть жуки атакуют не только десантника, но и капсулу, которую нужно защищать или ее уничтожат и трансляция прервется. В первой части был квест на сопровождение и защиту вагонетки, да даже оборонять форпост с солдатиками и сохранить в живых хотя бы одного, при этом чтобы напор был мощным и выживание не гарантировалось. Это добавит вызова продвинутым игрокам. Поддерживаю, особенно на иллюминатах, уж очень скудный набор заданий. И последний на сегодня комментарий от Катарис Никс. Мне кажется, выбирая баф мехов, игроки дают понять, что он им нравится. Надеюсь, что их вариаций станет больше или может возможность кастомизации под разного рода миссии и задачи. Мехи — это круто. Никто и не спорит, что мехи — это круто. Проблема в том, что они быстро приедаются, и лично мне после их открытия на 25-м левеле уже не интересно на них играть. Но безусловно, есть и фанаты этих стратегем, и теперь будет смысл от них на планетах с ДКС. Главное, чтобы все-таки пользовались этим бафом. Благодарю вас за просмотр этого видео, дорогие друзья. Не забывайте ставить свой адско-десантный лайк и подписываться на канал и наш телеграм. На связи был Кайрон, до встречи в новых видео. Черт возьми, дайверы.